Здесь все так заварил. Здесь осталось маленький кусочек доварить и местами зачистить. Снял снова стойку. Как помните, вот этого куска вообще здесь не было. Сейчас я это здесь все подровняю, зашлифую и уже приступлю непосредственно к этому куску, который здесь остался. И наконец-то эта самая гнилая арка, надеюсь, будет готова. Ну и само собой я все это загрунтую перед тем, как переходить на ту сторону.